Весь мир — театр, и люди в нем — актеры, сказал поэт, и был он прав тогда. С рождения раздала всем роли хозяйка жизни, матушка судьба. Она и сценарист, продюсер, критик. Не стоит огорчаться и роптать. Что нам дано, утверждено Всевышним. На сцене жизни на него нам уповать. Но надо помнить все его заветы, учения о смысле бытия. Любовь и доброта людей ответны и возвратятся сторицы сполна. В спектакле жизни добрые приметы, героев славных помнят имена. И пусть всегда звучат аплодисменты с великой сцены под названием «Земля».